Друзья, всем привет! Сегодня мы на примере Citroёn C4 2013 года покажем, как устранить скрип стекол. Вот сейчас вы услышите этот звук. Ну и теперь, собственно, поднимаем. Для начала опускаем стекло. Полностью его опустили. У нас есть две наружные резинки, которые облегают стекло. То есть вот она одна, и вот она вторая, внутренняя. Нам нужна еще одна резинка, которая вот она. Вон она глубже. Вот именно ее нужно протереть. Берем влажную салфетку, вставляем между стеклом и нижней внутренней резинкой и протираем, освобождаем все это дело от мусора. Видите, звук вот это трение сразу повторяется. И вы удивитесь от эффекта. Также протираем и наружные резинки. Ну и вот проверяем. Видите, скрипа нет. Как видите, все очень просто и банально, но не все понимают, куда копать и что, в принципе, нужно сделать. Поэтому на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, группу ВКонтакте. Всем пока! Идеально. Спасибо.